Аминь. Пусть Бог благословит, Иисус Господь. Я прочитаю Евангелие от Луки с 1 стиха 11 главы. Случилось, что когда Он, то есть Иисус, в одном месте молился и перестал, один учеников его сказал ему: Господи, научи нас молиться, как Иоанн научил учеников своих. Иисус сказал ему: когда молитесь, говорите так: Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, и на земле, как на небе, хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам грехи наши, ибо и мы прощаем должнику нашему, и не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого. И сказал им: положим, что кто-нибудь из вас, имея друга, придет к нему в полночь и скажет ему: друг, дай мне взаймы 3 хлеба, ибо друг мой с дороги зашел ко мне, а мне нечего предложить ему. А тот изнутри скажет ему в ответ: не беспокой меня, двери уже заперты, и дети мои со мною на постели, не могу встать и дать тебе. Если, говорю вам, он не встанет и не даст ему по дружбе с ним, то по неотступности даст ему сколько просит. И я скажу вам: простите, и дано будет вам. И найдете, и ищите, и найдете. Стучите, и отворят вам. Ибо всякий просящий получает, ищущий находит, и стучащему отворят. Какой из вас отец, когда сын просит у него хлеба, подаст ему камень? Или когда просит рыбы, подаст ему змею вместо рыбы? Или если попросит яйца, подаст ему скорпиона? Итак, если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, то тем более Отец Небесный даст вам Духа Святого, просящему у Него. Вот, друзья, тема, отрывок, не знаю, очень важный, да, отрывок. И вот. Не знаю, как этот Иоанн научил молиться своих учеников, но думаю, что молитвы были красивые. Потому что так ученик Иисуса загорелся и говорит: что ж, наша школа отстает от Иоанновой. Мы научите, учитель, чтобы мы тоже как-то отличались, чтобы была у нас своя какая-то отличительная черта. И Иисус дает короткую молитву. Я не знаю, красивая она или нет, но она очень простая. Отче наш, очень простая молитва. Он говорит, и когда он говорит: научи нас молиться, другими словами, что молитва, правильная молитва, она не будет в многословии. Потому что потом он учит молиться. Он сказал принцип молитвы очень наш, а потом он учит молиться. Когда он говорит: и сказал им: положим, что кто-нибудь из вас, имея друга, придет к нему в полночь. Когда ученик Иоанна спрашивал у Иисуса: научи нас молиться, вот тут он их начал молиться, учить. С 5 стиха, где мы читаем, да, что и сказал им: положим, что кто-нибудь из вас, имея друга, пришел кто-нибудь. То есть главное в молитве — это вера. Это правильный подход. И вера должна строиться не на просто каких-то выдумках, а на реальности. Вера должна строиться на реальности, которая поспособствует ответам от Бога. Христианство состоит из ответов от Бога. Не то, что мы сказали Богу, а то, что Бог сказал нам. Не просто то, что мы хотели бы, а то, что Бог в реальности предложит нам или сделает. Многие люди думают: я хожу в церковь. Очень многие люди. И что-то будет из этого. На самом деле мы ходим в церковь для того, чтобы научиться молиться. Научиться молиться так, чтобы быть отвеченными. Вы знаете, что вся наша жизнь состоит или из поражений, или из ответов. Наша жизнь состоит из ответов. Христианская жизнь состоит из ответов на наши молитвы. Все, что мы сегодня имеем, это мы или вымолили у Бога, или не вымолили. Или Бог нам дал, или... Если наши поражения сегодня есть какие-то в нашей жизни, это мы не вымолили или не получили у Бога то, что Бог нам должен был дать, или то, что запланировал дать. А если у нас есть что-то хорошее, это не мы сами где-то достигли, это Бог с нами это сделал или позволил нам такими быть. Кто-то говорит: а я такой был всегда. Спорить не буду. Наверное, вы такие были и всегда. Но я знаю много людей, которые
были лучше вас и стали хуже вас. Их воспитывали хорошо, они ходили с мамой за ручку, а потом стали хуже вас. Вы понимаете, о чем я говорю? Наверное, нет. Что если кто-то думает из нас, что сегодняшний наш успех зависит от того, что, вернее, сегодня то, что мы не грешим, это то, что нас так воспитывали. Так я знаю много людей, которых воспитывали хорошо, и они отпали. А то, что вы сегодня находитесь в этом состоянии, значит, вас Бог удержал еще, и только Бог мог удержать хорошо воспитанных людей примерно в таком нормальном состоянии. Кто-то говорит, я этого никогда и не делал. Все наши ответы это то, что нам Бог дал. Вся наша жизнь это и состоит из того, что Бог нам дал или не дал. Вся наша жизнь состоит. И будущее, и прошлое. Вот. И он тут объясняет нам, да, что как надо молиться с верой. Вот мы читаем этот вот посыл, да, как надо молиться с верой. Он говорит, что положим, кто-нибудь, имея друга, придет к нему в полночь и скажет ему: друг, дай мне взаймы хлеба. И объясняет, почему хлеб ему нужен. Ибо друг мой зашел с дороги ко мне, а мне предложить его нечего. Я тут нашел 3 таких момента, что, знаете, в нашу жизнь никто не приходит просто так. Он говорит, друг ко мне пришел с дороги. Ни один человек в нашей жизни, который появился, не появился просто так. Почему друг тебе зашел? Вот почему друг, да? Там еще есть 3 категории людей. Он говорит, дети мои со мной на постели. Мы читаем, помните, мы читали, да? Дети мои со мной на постели. Потом там еще кто есть? Друг, который знает лично Иисуса. И друг друга, который не знает Иисуса. Друг друга пришел ко мне, и ты почему-то идешь к Богу за него. Значит, Бог коснулся твоего сердца. Я думаю, что есть милость такая, знаете, что мы начинаем просить за других людей. Это высший пилотаж, друзья. Просить за кого-то еще. Люди в основном просят за себя, за еще что-то такое. Кто-то вообще ничего не просит, я их тоже знаю. Они всем нам известны, да. Но когда ты начинаешь другом называть того, кто пришел с дороги, вот с той дороги, а на дороге там было все непросто, вы понимаете. Что он пришел с дороги, он устал, он падает. И ты чувствуешь, что ему нужен хлеб. Ты чувствуешь, что ему надо что-то дать. Он погибнет, если не примет этого хлеба. Помните, что о хлебе он сказал, Иисус? О хлебе. Мы говорим, что хлеб это Слово Божие в основном, да? Мы так считаем. Но я вам скажу чуть-чуть другую историю. Я это не отвергаю, это все правильно. Когда к нему подошла хананеянка, она говорит, исцели меня. Он говорит, не могу хлеб отдать детям. Для нее в этот момент исцеление было хлебом. Исцеление этого человека, я сейчас даже не про исцеление тела, а про исцеление души этого человека, который пришел с дороги, хочу рассказать. Человек пришел с дороги, он на дороге, а вообще дорога из чего состоит у людей? Да, из работы, это наша дорога, мы идем по этой дороге, семья, жена, дети, там работодатель, какие-то еще. И он пришел с дороги и устал. Вот мы читаем, да, то есть я пришел с дороги, устал, и мне дать. И знаете, как бы, о чем я думаю, что на этой дороге, когда ты приходишь, когда мы встречаемся, человек пришел, уставший, он говорит, ты говоришь, ну как дела? Да, на моем пути жизненном одни проблемы. Работа плохая, денег мало, начальник злой, что там еще, там... Жена, потом это самое, а дети и все остальное, и там, и так, и все это тебе он рассказывает. Думаете, он просто так все рассказывает? Нет, он просто хочет хлеба. Если пришел к нам человек и жалуется на жизнь, друзья, никогда не жалуйтесь вместе с ним, не поддержите ему в этом разговоре. Просто знайте, если кто-то вам жалуется на жизнь, этот человек хочет хлеба. Если он болен, а он болен на этом пути, его достала жена, его достала, кто там еще там, работодатель, его безденежье, все это достало, это его путь. И он вам все рассказывает, не поддерживайте в этом разговоре его. Просто надо ему сказать, тебе нужен Иисус, тебе нужно исцеление, тебе нужен хлеб. Старайся. Но история, все было так просто, если бы вот так дай хлеба.
а у этого парня не было хлеба в этот день. Вы читали, нет? Где? Он раз по амбарам туда-сюда. Нет, еще когда тут говорил ему про плохую жену и про работу, он уже понял, что хлеба нет. Он шарился в своем сознании, что сказать, а он знает, что хлеба нету. Понимаете, нету. Пустые вот эти вот хлебницы. И он ищет, чтобы дать, как бы помочь. Но я думаю, Божий человек он должен так искать, чтобы как бы вот, помочь. Был выбор, сказать ему, ну, быть таким сострадательным. Да, работа жуткая, конечно. Работа, когда говорит, работа, работодатель, деньги маленькие. Ты говоришь, у меня еще меньше. Этот злой, у меня еще директор хуже, чем ты. Да. А жена, о, моя, если бы ты знал. И можно было бы так беседу завести. Некоторые христиане думают, что когда мы так вот говорим, мы даем какую-то помощь, знаете. Но на самом деле мы их людей с дороги убиваем. Он пошел с дороги уставший, у него дорога, путь весь. Он думает, он не просто так пришел. Нет, просто приходящий к нам, вот просто пришедший. Такого не существует. Была цель, почему он пришел к нам домой. Именно к тебе. К тебе, у которого нету хлеба. И ты говоришь, Боже, отведи его так, к пастырю, там, куда-то еще, отведи его. Может, у того всегда есть хлеб, всегда за словом в карман не полезет. Но он пришел к тебе. Почему, друзья? Почему пришел бесхлебный к бесхлебному? Понимаете? Ну как? Ну где логика? Никто не знает. Я тоже не знаю. Я тоже не знал до сегодняшнего дня. Но для того, чтобы ты просил, спровоцировать тебя, чтобы ты, о, друг, и умилосердиться над ним, и идти, накормить его и заодно поесть. Это Божий промысел. Если к нам приходят и нас начинают вот такими эти вещи, а мы, друзья, мы каждый день встречаем бесхлебных друзей. Каждый день какие-то люди приходят и рассказывают, как им плохо. Только они должны, но только Бог не просто таких привел. Они должны знать, что у тебя можно что-то взять. Где-то внутренне чувствуют, что тебе надо это рассказать. Для того, чтобы ты вместе с ним пошел к тому, который знает хлеб, взял свой хлеб для него и дал ему. Суть. Жажду вызывает, жажду. Ты бы так, может, лежал бы дома и не думал бы ничем. Нужен этот хлеб, не нужен хлеб. А так и ты идешь из-за себя. Там 3 категории людей. Дети, которые... Хорошо быть ребенком. Когда ты вообще... Помните, как он отвечает? Я и мои дети на постели уже. Это ответ хуже всего, который может быть услышать человек. Так что я не твой ребенок уже. Есть такие, знаете, некоторые люди такие уже стали серьезные, отделились уже, они все могут. Они пошли, дом рядом с Иисусом дом построили. Конечно, не где-то там, тут недалеко. Чтобы если что, сразу раз. И к нам приходит друг, который не знает Иисуса. Всегда для того, чтобы... Это промысел. Так вот есть друг, не знающий Иисуса, ты знающий Иисуса, и дети, которые на постели, которым ты был когда-то. Дети, которые всегда на постели, знаешь, они что попросят, они вообще им просить, они все берут и все. Есть люди, которые под помазанием, они берут и все. И ты под помазанием, но захотелось семью, чуть дальше, работу, чуть денежнее, чуть дальше, еще каких-то вещей, чуть дальше. Да, ты с Иисусом. Друзья, не подумайте, что кого-то там как. Но уже не так, что, знаете, протянул руку хлебницу, взял и пошел. Надо уже стучать. И все было бы хорошо. Тоже историю можно бы закончить было. Но там же никто тебе не открывает ничего. Он стучит, а там все заперто. Он стучит, и там все заперто, друзья. Где логика? Бог спровоцировал бесхлебным человеком, упавшим с дороги, прийти, тебя спровоцировать на эту молитву, на этот подвиг, на это, чтобы ты уже знал. Я говорю, это высший пилотаж, когда ты за кого-то молишься. Это уже что-то значит. Потому что люди вообще ни за кого не молятся. Вы это знаете. Вообще нет сил молиться за кого-то. Не поверите, скажу ему такое откровение церковное. За себя не молятся. 100%. А еще за кого-то. Да, это вообще, Так вот, нет бы, если так, тогда сразу раз, двери открылись, а там двери закрытые. И еще такой, говорит, не могу встать. Отказ. Дети мои со мной. Ты кто такой, другими словами?
Дети мои со мной, он сказал. А говорит, сразу мысль, а я кто? А я что, уже все? Вот тут момент веры. Вот тут начинается вера. Когда тебе сказали нет, когда тебе сказали не надо, когда сказали иди, когда сказали не встану. Вот тут нужна вера. Вера во что? Так, и теперь момент. Вера во что тут нужна? Вера в том, что все построено так, вера должна быть, что все построено так, что Господь построил все так, чтобы не было никакой звукоизоляции, знаете, чтобы там всегда слышали то, что происходит здесь. Он же мог закрыться везде, да? Но слышал, что тут говорит. Специальность такой срок, как будто двери есть, но их нету. Там слышат. Там хотят услышать твои аргументы, зачем тебе это надо. И насколько сильно тебе это надо. Там хотят просто понять. Там все слышат. Должна быть вера, что там слышат то, что здесь говорят. Там все построено так, вот в этой притче. Жалко, что вы не исследовали этот момент. Там все слышат каждый стук. Там слышат каждый стук. Там слышат каждый шорох. Каждый мышиный шорох там слышат. Там, безусловно. Иногда мы думаем, что мы стучим, мы молимся, а это шорох. А надо быть стук. Помните, и стучите, и просите, и ищите. Не шуршите, друзья. Не надо шуршать в молитве. Некоторые люди думают, что мы молимся, а мы шуршим. Суетно, как мыши. Понимаете? Это вообще не молитва, это не работает. Он говорит, стучите. После того, как вам дали отказ, начинайте стучать. Ждите отказа. Ждите момента, когда вам скажут, ты вообще тут, дети мои, ты кто такой? Типа, можно было уже обидеться, уйти и сказать, ага, Господь, я давно этого ждал, чтобы делать в этом мире все, что захочешь. Раз я не твой, тогда я пойду грешить, как я хотел бы всю жизнь грешить. Все, о чем мечтал, пойду и сделаю. Раз ты со мной так поступил, теперь я имею право, раз Господь, я не твой, тогда просто буду наслаждаться, есть, пить, а завтра умру. Все. Но если мы не слышим, если мы такое услышим, и ты по-настоящему знаешь Бога, знаешь правила Божьи, вот есть правила, вот есть вера в том, что там слышат наш стук, наши слова, хоть и не отвечают. Если в это будет вера у церкви, у людей в церкви, тогда это будет правильная молитва, это будет правильная вера. Вера это когда тебе сказали нет, вера когда начинается? Когда сказали тебе нет, а ты молишься. Не обрадовался, что можно не молиться, ведь это трудно на самом-то деле. Ожидать невидимого, это очень трудно. Это настоящая вера. Когда ты продолжаешь верить, когда все уже не верят, когда ты продолжаешь верить, когда все говорит нет, а ты продолжаешь верить, это настоящая вера. Когда сказали тебе уйди, ты собака, как тому говорили, той женщина, а ты все равно веришь, это называется верить, что там слышат стук. Верят, что там слышат твой поиск. Там ждут. Специально все устроено было, чтобы все начать искать, взывать, молиться. Это очень важно, что сегодня мы приходим, очень часто мы должны прийти. Мы должны жить так, чтобы прийти за тех, кто не знает этого Иисуса. Чтобы прийти просить о жизни, о хлебе, тех, кто не знают Иисуса. Легко молиться, конечно, за тех, знаете, легко молиться за тех, кто знает Иисуса. Давайте молиться за тех, кто не знает Иисуса. Это намного труднее. Их грехи, их противление. Там есть как двигаться и как молиться. Это очень важно, чтобы мы были людьми, которые могут влиять на жизни людей, которые теряют сегодня будущее, не знаю, у которых нет будущего. Пусть Бог благословит, друзья. Пусть Бог благословит молиться, пусть Бог благословит
поверить. Знаете, Иисус, когда писал эти все вещи, я думаю, Он раскрывал духовный мир, безусловно, правила, законы духовного мира. Еще Он раскрывал характер Отца, характер любви, вера в Его любовь, что Он слышит. Такая должна быть вера у христиан. Я, когда молюсь, Бог меня слышит по-любому, даже когда что-то нету чего-то, не происходит, нету ответов, Бог меня слышит. Если, и друзья, когда приходит сомнение, что Бог вас слышит, это и есть грех. Грех есть неверие. Если приходит мысль, что Бог меня не слышит, это и есть грех. Против этого греха сегодня я проповедую. Чтобы дать веру в любовь Божью. Дать веру, что на самом-то деле отказы это промысел и часть нашего пути. Часть нашей молитвы, настоящей веры, которая должна что-то изменить в жизни людей. Не просто сказал, пошел. Хорошо, если так. Но если надо вступаться за кого-то, молиться, искать, надо сражаться, надо не опускать руки. Если мы видим какую-то черту характера у человека, который там стоит с нами на нашем пути или так встретился, надо молиться каждый раз о каждом грехе, друзья. Помните, кто видит брата согрешающим, пусть молится. Мы же некоторые грехи человеческие пропускаем, некоторые даже облагораживаем, а некоторые даже участвуем. А мы должны молиться против каждого греха. Если видим, там кто-то матюкнулся, не знаю, видим, кто-то там, не знаю, еще что, закурил, ну не знаю, к примеру, какие-то вещи, мы должны знать и молиться об этом. Кто-то пустословит, грешит, осуждает, мы должны молиться против этого, искать этого решения, но не участвовать в этом. А мы же наоборот часто участвуем. Люди часто участвуют. Они боятся молиться об этом. Нет времени молиться об этом. Сильно заняты своим, чтобы молиться о чьих-то грехах, о чьих-то проблемах. Но просто одна молитва о грехах тайная. Не надо прилюдно там на колени, туда-сюда. Нет, одна молитва решит очень многие вопросы. Одна наша молитва за чьи-то грехи, она повлияет обязательно. Но мы, друзья, давайте не упускать момент молиться за чьи-то проблемы, за чьи-то грехи, потому что, молясь за его проблемы, мы молимся за себя. И мы получим благословение, как в этом случае. Когда молимся за кого-то, и мы, то благословение, которое помазание будет там, и мы его получим. И все для этого сделано, чтобы мы получали благословение, служа другим, молясь другим, думая о других и веря, что по-настоящему мы должны понять, вообще Бог хочет этого или нет. А если Бог хочет, то это будет. Мы должны знать, если хочет этого или нет, или Бог. Четко надо разобраться. А клевета дьявола говорит, Бог не хочет, Бог не любит, Бог решил его погубить, Бог решил ему не дать. Бог сказал, дам, даже если будет что там, камень, змея, никогда Бог не даст ни того, что надо, никогда. Вот где строится и строится вера людей. Вот в чем правило молитвы этой, что Бог никогда не даст того, что не надо. И отказы это просто испытания или там какие-то удержания времени, чтобы ты больше силы проявил. Вот когда мы со стуком приходим туда, когда мы после отказа начинаем врываться, значит, это вера, что ты веришь в это, веришь в любовь Божью, в которой характер, любовь это характер Божий, где Господь нам открыл. Знаете, почему многие люди хотят Бога нарисовать строгим и не дающим? Тут написано даст, мы читаем, даст, а дьявол нам рисует их не дающим. Потому что если он строгий, то что туда и молиться? Ходи в церковь и живи для себя. Вот и все. Вот и вся хитрость. Просто перестань молиться. Вместе спой, что там, помолись. Да и все. Строгий Бог ничего не даст. Смотри. Он не дает никому ничего. Не дающий, знаете, как бы фамилия не дающий. Нет. Иисус пришел открыть логику, а вообще мышление Бога. Я хочу дать, в этом смысл. А вы после каждого отказа убегаете счастливые, что теперь молиться не надо. Я помолился, сколько раз мы такое слышали? Я помолился, я молилась об исцелении, но нету. Тогда я молюсь по водительству. Это как раз здесь написано, друзья. Понимаете? Ну и тут же этого нету, хочу сказать. Я молюсь только когда я чувствую, что получу. Представьте. Вы такое слышали когда-нибудь? Нет? А я много раз слышал.
Люди молятся только когда чувствуют вначале, что получат. А если не чувствуют, они не молятся вообще. Водимые. Послушайте, что здесь написано. Если вам сказали нет, продолжайте стучать. Продолжайте стучать, помолились с верой, благодарите за это Бога. Продолжайте искать. Ищущему, и говорит, ищущему открывают. А если мы просто, знаете, как бы вот это проверка полноты веры, это испытание, это момент. Вот есть всегда, Бог ставит момент, чтобы ты мог на него оттолкнуться. Это хорошо, когда есть такая ситуация, Бог, если ты молишься, и потом раз, и ситуация в отказе. Нет, это не отказ. Это место, чтобы ты оттолкнулся. Сказал, ах, раз так, раз отказ, тогда я верю, что будет так. Господь, я знаю, что ты есть любовь, я знаю, что по неотступности ты дашь, я знаю, что ты хочешь накормить, у тебя есть хлеб. Знаешь, и ты веришь, что у Бога есть хлеб, это же сильно. Ты веришь, что всегда ты можешь прийти, постучать, и там тебе дадут. Это показывает Бога людям, что Бог есть любовь, что Бог есть сила, что Бог все видит, контролирует. Это очень важно понять, что после отказа можно прийти туда и строить отношения. Строить эти отношения в молитве, посвящение с Богом. Люди хитрые, мы хитрые, друзья, сами по себе. Мы хотим просто, ищем повода жить по-своему. Меня все слышат, нет? Мы хитрые люди. Нам нужен любой повод от Бога. Если еще Божий повод вообще, чтобы просто жить для себя, продолжать не молиться, просто не хочется молиться. Труднее всего, друзья, молиться. Вы думаете, кто думает, что за бред, молиться, говори себе, да и все. Нет, друзья. Труднее всего молиться с верой. И многие люди готовы совершить религиозный обряд. Вот все до вот этого вот момента, до отказа, который дети, это все был религиозный обряд. А после этого вера началась. После этого начинается настоящая вера, которая показывает Бога и показывает, что в твоем сердце настоящее откровение от Бога. Откровение о Боге от Бога. Это показывает, если после этого есть какие-то действия, после отказа, это показывает, что в нашем сердце есть откровение от Бога о Боге. Какой Он. Многие люди говорят, поют песни, Он такой, Он сякой. Я думаю, что многие не знают вообще всего того, что... И знаете еще, что все-таки грешник не может, человек, который чувствует себя грешником внутри, кричит тут праведник, поет со мной песни, еще там исповедание правильно. Человек, который внутри, он не сможет после отказа молиться дальше. Это очень важно понять. Это нам нужна проверка. Если бы мы себя проверили вовремя и сказали, да я же себя грешником чувствую, поэтому я не иду дальше за Богом. Я внутри себя чувствую, что я где-то не прав. Внутри себя чувствую, что я постоянно, со мной что-то не так. Я непрощенный человек. Потому что когда ты прощенный, у тебя нам нет ограничений. Если ты прощенный, у тебя нет ограничений. Если ты за собой не знаешь, то ты можешь молиться так, как... А если что-то есть, если что-то ты планируешь делать такое, что-то греховное, то вот тебе результат. Любой отказ, и ты пошел делать, показывать, кто ты есть на самом деле. Ведь многие ходили за Иисусом, но потом, когда Он сказал им какие-то слова, а вы знаете, вот так вот говорит, будете теперь есть мою кровь, пить мою... Они встали и ушли. До какого-то момента люди ходят с Иисусом. А потом, когда что пошло не так, не по-ихнему, они уходят от Иисуса. Когда они не получают, или там не надо, в планы не вписываются, еще что-то такое. Вот, друзья, пусть Бог благословит. Правильная молитва — это молитва веры, а не молитва повторений красивых слов, красивых каких-то песен, мелодичных песен. Да, друзья, мы же понимаем, да, что всем нравятся красивые песни. Поэтому люди могут приходить и петь. Даже некрасиво будут петь. Намного труднее по-настоящему верить, по-настоящему настоящую веру проявить. Намного труднее, и я думаю, там есть определенные, так сказать, вознаграждение. И каждый из нас должен показать Иисуса, показать, как там на небе, явить это Царство Божие. Мы помним, что явить Царство Божие на земле. Как это? Как явить Царство Божие на земле? Нам надо показать, что там на небе внимательные уши. Показать, что там на небе есть
уши, которые слышат, что у Бога внимательные уши, что Он хочет отвечать. Мы должны показать этим всем. Пусть Бог благословит, друзья. Иисус Господь, давайте помолимся.